всім доброго ранку, якщо ви саме зараз приєдналися до нас. Ну а ми хочемо продовжити і завершити розмову про кольори. Сьогодні ми говоримо, як вони впливають на наше життя, що таке кольоротерапія, і все таке інше. А от мені щойно, коли ти сказав, що хочемо поговорити про кольори, мені одразу згадався дуже гарний кольоротерапив... кольот... кольоротерапевтичний засіб з нашого дитинства. Калейдоскоп mm -hmm. там дуже багато oh, всіляких кольорів так. було. і ми всі завжди так дивувалися, захоплювалися Знаєш, а це діяло, принаймні настрій покращувало, Десь там в нас ендорфінчики виділялись. Я хочу сказати, що незважаючи на те, що ми знаємо, що існує кольоротерапія, але чи не знаємо що є таке поняття як кольоротерапія, ми всі є його учасники. Так, але є, ми знаємо точно, що є таке поняття як кольоротерапевт. І один із <с. кольоротерапевтів в нас вже є на зв'язку. Сьогодні з нами Тетяна Чебро. Вона є художник та кольор кольоропсихолог. А хто як не вона краще за нас розбирається в кольорах? Татьяна, доброе утро. Доброе утро. Спасибо огромное, что присоединились к нашей беседе с Александром про цвета и о том, как они влияют на нашу жизнь. Скажите, вы верите, ну я так понимаю, что вы это верите, вот могли бы объяснить <с>... людям, которые не верят в то, что цвета именно влияют на нас, как они влияют, к чему они приводят? Дело в том, что цвета влияют и на физическом уровне. И на психологическом, и на психофизиологическом. Если мы говорим о красном цвете, то он да. просто повышает давление. Если человек находится долго в помещении с красными стенами, можно верить или не верить, но у него повысится давление. А... Татьяна, и я хочу вас, извините, сразу индикатора. хочу вас немножко перебить. Вот смотрите, вот вы сказали, повысится давление. Вот у нас есть люди, в Украине их очень много, которые страждают, страдают пониженным давлением. Что реально можно человека закрыть в красную комнату и все, и нормализовать давление, и человек здоров тогда получается? А -а -а -а, любой нет, конечно. Дело в том, что заниматься медициной без врача, заниматься самолечением категорически нельзя. Ага. И влияние цвета не настолько мощная. Однако, если мы скажем, что проводили психофизиологические эксперименты в американских тюрьмах, окрашивали цветы, э, стены в нежно-розовый цвет. И так. это значительно снижало агрессивность людей. То есть есть влияние цвета чисто физическое, физиологическое. Но оно, естественно, дозированное. Это не то, что мы выпили лошадиную дозу какого-то лекарства. Но mm -hmm. есть э, влияние цвета в психологии. Э, оно более тонкое, но оно тем не менее достаточно определенное. Опять же, можно верить или не верить, но желтый цвет, э, вот в народе его в, считают цветом э, измены. На самом деле это не так, это цвет перемены, это цвет свободы и цвет э, путешествий. Так. Поэтому -то перемена измена привычному пространству и обретение другого пространства. Це жовтий. До, до речі, Тетяно, вибачте, от тут просто та, е на, та, думку, я, на, на думку наштовхнули. Ні, ні, р Будь ласка, на думку просто uh -huh. наштовхнули з приводу якраз кольорів. От ви кажете, в народі жовтий це колір зради. Ну я знаю, що колір розлуки його називають, але в той же час, наприклад, в іншій країні він може символізувати зовсім інше. От в нашій традиції чорний це колір трауру, натомість в Японії колір трауру це білий. Вот да, с, с чем это связано? Вот, а, такая разница. А, ри... на разные народы колер по-разному вплывает? Я же говорила о том, что существует физическое воздействие. Цвет как длина волны. Чистая физика. Он в микродозах, конечно, влияет. Но там он влияет на всех одинаково. И есть историко-культурное влияние, этнографическое. Цвет влияет по-разному, даже на людей разного возраста. То есть ребенок, подросток, юноша и взрослый человек и старик по-разному воспринимают многие цвета. Точно так же разные народы. Не будем брать так радикально черный и белый. Возьмем лазурный, например, цвет. В США этот цвет надежды, этот цвет очень позитивный. В Египте этот цвет смерти. И также зеленые. Ну то есть на самом деле вообще о том, что такое хорошо и что такое плохо можно дискутировать очень долго. Татьяна, давайте Но... проведем такой интересный эксперимент. И мне просто вот сейчас вот, не знаю, такая появилась мысль. Вот мы с Александром, скажем так, большую часть дня проводим в нашей студии. У нас мы окружены тремя главными нашими корпоративными цветами. Это красный, белый и черный. Говорить о том, что они влияют у нас постоянно можно, потому что мы действительно ну, скажем так, больше половины дня здесь проводим. Красный, черный и белый в нашей жизни постоянно присутствуют. К чему это может привести? Что говорят эти цвета и как они на нас будут воздействовать или уже воздействовать? Во-первых, они очень контрастные. Это два ахроматических цвета, черный и белый. Формально они подходят к любой ситуации. Если говорить о платьях девушек, условно говоря, то это идеальные цвета, потому что к ним можно подбирать любые дополнения. Mm -hmm. Но черно-белое помещение такой яркий контраст. Плюс у вас добавляется основной базовый цвет красный. Это цвет очень энергетичный, очень мощный. Это цвет первой чакры. Ну, я говорила, уже на чисто физическом уровне и психофилологическом. Он повышает давление, он делает пространство более теплым. Вот в жару, например, в красной комнате кажется еще жарче. На несколько, буквально там на 2-3 градуса. Угу. Такой резкий контраст постоянный немножко напрягает, потому что получается, что вы Хотя это считается классическим и благородным сочетанием в дизайне. Это э, очень броское сочетание. Э, мимо него не, невозможно пройти. Это динамика, делом, по сути. Да, это динамика, но в вашем случае это достаточно рисковато. То есть нужно иметь очень мощную психику, молодую, способную сопротивляться. Это некоторый элемент красно-черный некоторый элемент не то чтобы насилие. Ну, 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 принуждение. То есть насилие тоже бывает, бывает же принуждение к миру, извините, не о политике говоря. Вы знаете, именно Но поэтому, и... Татьяна, у нас очень огромный стол и для того, чтобы ограничить воздействие Александра на меня, вот такое агрессивное. Тут чем специально э, стоят? Да. Тут чтобы... у нас стоят специальные такие штуки, которые не, не позволяют ему ко мне дотянуться, и поэтому мы всегда дружим. Так, а сейчас я разумею, что мы можем просто это алоны на молоко зашкетлывать? Да, абсолютно верно, потому что у вас экстремальная ситуация вообще комфортнее человеку пребывать в комнатах, которые окрашены в, бли... в близкие цвета, перетекающие друг друга. Тогда можно, если вам нужно будет добавить какого-то другого цвета, поменять состояние свое, вы можете его дозированно ну, себе взять. А если вы вынуждены в таком контрасте находиться, попросите, молоко за вредность. Но, смотрите, пока мы молоды, нас э, устраивает та ситуация, что мы находимся в такой постоянной динамике, что-то меняется. Пу я нас... еще помню, полностью за заглузданно съехало. Да, это так. Давайте несколько попробуйте, если возможно, дать несколько советов о доме. Вот если это квартира, если это дом, какие цвета, где должны преобладать? Если мы говорим там о спальне, о кухне, прихожей, есть какие-то, может быть, советы, какие-то правила? Да, конечно. Смотря чего вы хотите добиться. Если молодая семья, в которой есть ребенок, а все дети, ну многие дети плохо кушают, это знают многие мамы, поэтому мы с Александром для того, были чтобы стимулировать, например, аппетит в столовой нужен э, оранжевый э, теплый такой э, апельсиново желтый а, апельсины вы вообще считаете оранжевый э, цветом стимулятором, вот как стакан э, апельсинового сока поднимает угу. иммунитет точно так же оранжевый, это цвет радости, э, он стимулирующий но если в этой кухне завтракает молодая женщина, девушка, которая боится поправиться и следит за своим весом, то ей нужна голубая кухня. И снижающая аппетит, расслабляющая, делающая человека воздушным. Если следовать все... вашей логике, тогда если я живу с молодой девушкой, и у меня есть ребенок, мне нужен дом с двумя кухнями, как минимум. В общем, да. Или хотя бы она должна есть из посуды, ведь не обязательно все стены красить. Это могут быть действительно какие-то зоны, зона ребенка, ну, детей вообще не рекомендовано держать в комнатах с белыми стенами. Их это угнетает, в том числе это влияет на их твор творческие способности. Хотя считается, что белый цвет это плохо. Стенами... Для ребенка это плохо. Хотя во многих традициях идеальный дом с белыми стенами. Когда мы говорили о психологии разных народов, uh -huh. вот считается что в доме с белыми стенами живет радость, живет счастье. И белые стены позволяют менять моментально э, психологическое состояние в э, помещении, меняя, допустим, э, не мебель, а текстиль, какие-то предметы декора. Почему uh -huh, uh -huh. скандинавский дизайн сейчас так моден? Скандинавский э, интерьер — это белое пространство, белые полы, белые потолки, белые стены и яркие акценты которые угу. вы меняете в зависимости от э, настроения. Ну, там смотри, же самая спальня. Э, да, вот э, только хотел сказать, о кухне поговорили, а в прихожей спальня. поговорили, а теперь да, святая святых, вот что там а, должно быть. А, а, значит, если человек хочет в спальне отдыхать, если у каждого по одной спальне плюс одна там какая-то семейный будуар, Отдыхать лучше, конечно, в пространстве нежно-голубого цвета. Uh -huh. Или, если вы хотите видеть легкие сны. Или темно-синего, если у вас проблемы с засыпанием. То есть холодная соняты. гамма должна быть? Извините, не слышу. Холодная гамма должна в спальне? А, а, да, но не просто холодная. Зеленый вам не, не... Этот цвет успокаивающий, особо он заснуть не даст. Потому что этот цвет, который никуда не ведет, он слишком, слишком гармоничен, вы будете балансировать между явью и сном. А вот темно-синий, почти черный, как ни странно. В средние века бессонницу лечили, помещали человека в радикально-черное пространство с черными стенами, надевали черную ночную рубашку может вызвать депрессию, а может лечить от бессонницы. Вы знаете, Татьяна, а, я, спаль... люблю, я люблю все преувеличивать, а не получится так, что я лягу в синей спальне и буду так спать, что буду постоянно опаздывать на работу, и меня никто не сможет разбудить Будете. нормально. А если у вас молодая жена или ваша девушка, которая с вами живет, она будет возмущена, вот. потому что это будет слишком успокаивать вас чересчур. Что тогда делать? В спальне супругов должны быть элементы какого-то красного, но это не должен быть синий-красный, не должно быть какофонии сине красный Все-таки выбирая цвет интерьера, лучше останавливаться на чем-то одном. І дуже осторожно використовувати деталі. А от, до речі, нещодавно нещодавно помітив таку тенденцію, що молоді сім'ї вони дуже часто пастельні кольори почали використовувати в себе в інтер'єрі, і вони фарбують не лише там вітальню чи кухню а в пастельні кольори, а й навіть спальню. А як вони взагалі впливають? От там такі прованс, такі стилі, як вони будуть впливати? А, а дело в том, что мы сейчас живем вот в, в нашей э, в обстановке эмоционального информационного перегруза. Мы ведь все время сидим в социальных сетях. У нас э, перед нами проходит огромное количество за день картинок вся всякого видеоряда, угу. э, огромная масса информации. И это просто обычная психологическая усталость. Это так люди просто пытаются э, закрыться от излишней, от фоновой такой вот. Э, через полосицы от яркости фоновой. Это значит, что у людей просто перегруз эмоциональный, ритуальный, и они хотят элементарного покоя ясно Татьяна смотрите очень интересный вопрос мне написали в социальных сетях вот мы говорим о том что цвета на нас воздействуют не только психологически но и физически вот интересный вопрос действительно на который я на который я ответ к сожалению не знаю а если человек не способен воспринимать цвета например страдает дальтонизмом вот что тогда они на него все равно влияют или уже вот да. нет да если человек глух и его поместить в пространство где будет сильный звук угу. вот ультразвук инфразвук который наш шаух слышит, или звук в физическом диапазоне, который человек не слышит, он все равно будет влиять. Это влияние, микродозы. То есть uh -huh. это не значит, что если человека поместить дальтоника в красную комнату, э, произойдет, ну, там, какой-то всплеск. Но тем не менее все равно у него будет повышаться давление. А в синей комнате будет замедляться, урежаться дыхание и чуть падать давление, даже если он не различает этого цвета. Uh -huh. Это длина волны, это, это физика. Все, теперь, теперь все стало на свои места и все стало понятно. Спасибо вам огромное за то, что сегодня присоединились к нашей беседе и uh, пролили свет на все эти вопросы, которые нас интересовали и наших слушателей и uh, зрителей. Uh, мы вам желаем хорошего завершения этого дня, пускай сегодня все у вас получается. И побольше правильных колеров Так, друзья, ну а мы с вами побачимся уже в наступной године, під час того, как будем читать желтую прессу, пить а, чашку кави и разговаривать про разные. Тоже, оставайтесь с нами.